Давно душа моя мертва, давно я женщин не люблю. Сейчас мой бог, еда, жратва, икра, жаркое, сыр дурблю. Здесь ни к чему перечислять все множество прекрасных блюд. Но не надо с ними ни гулять, ни прятаться, скрывая блуд. Платить не надо ни гроша сверхустановленной цены. Им не присуща та душа, которой женщины полны, которая всегда зудит, стремясь возвыситься в миру и заставляет делать вид, вживаться в роль, вести игру. Мне постылили игра, расчетливость, непростота, а вот икра всегда икра, лишь донеси ее до рта. Когда же с ложкой рука бессильно упадет на стол, то время вспомнить паренька, который весь любовью цвел, и был обманут раз и два, и далее еще не раз. Стрепня, харчи, еда, жратва, любовь он перенес на вас. Доверие оправдали вы, лишь смерть расторгла ваш союз. Душа стрепни, еды, жратвы, зовется, как известно, вкус. Поэтому лишь пить и есть мудрец вовек не устает. Душа у женщин как бы есть, но вкуса им не достает.